when they start the divine services at the Church of Prophet Elias at 6 a.m. And at 7 a.m., there is an orchestra playing on the parade ground 600 feet away. When they start baking bread at the mess hall, and the librarian prepares for opening the reading room, it seems as if peace has been restored here long ago. When you see this paradise, you just can't tell that this is Syria. Более того, эти кадры сняты в самый разгар боевых действий. Вон на плацу все еще играет оркестр, а здесь уже вовсю готовятся к вылету и бомбардировщики, и истребители. Это Хмеймим. Самое известное, самое современное, самое экзотичное и самое закрытое российская военная база. И вот сегодня у военной приемки появилась уникальная возможность не просто рассказать про эту базу так, как они не рассказывали прежде никогда. Мы поселимся здесь, прямо на базе, и проведем в Хмеймиме целых полтора месяца. И вот тогда вы увидите работу нашей армии в Сирии такой, какой прежде не показывал ее еще никто. We'll go to the same mess hall our soldiers go to. We'll eat the same bread, drink the same water. We'll do our laundry in the same laundromat and visit the same sauna. We're not special forces, so they won't take us into combat, but we will travel in Syria in the same convoy with our reconnaissance team. We'll visit the front line, and we'll even take part in the exercises of the military rescue team, who fly to help the pilots in distress. In addition, we'll look for traces of the ISIL forces banned in Russia, in the cleared territories together with military police. Jihad cars, canister mortars, secret explosives, and weapon-making shop floors. All that we'll see on our trip, and just like for every member of the Russian Armed Forces, this trip starts at Khmeymim, the base which even NATO considers legendary. Khmeymim Base Part 2. Combat approved. Первый объект, куда попадает всякий, прибывающий на базу Хмеймим, это контрольно-пропускной пункт. И как перед нами КБП номер один. Мы видим, как сюда подъехал броневик. Сейчас его осмотрят сотрудники военной полиции. Дальше будут открыты противотаранные ворота. Надо заметить, что место, где мы сейчас находимся, это, по сути, огромный шлюз. Ни один случайный автомобиль не может подойти сюда. С той стороны посты сирийских военных, дальше несколько постов нашей российской военной полиции. Вот тут надо объяснить, что на базе действует четкое правило, что, например, летчики могут свободно перемещаться только по авиазоне, водители в секторе гаража, и есть лишь небольшой круг специалистов, которые могут находиться там, где считают нужным. И в первую очередь это военная полиция. This is why the military police organized a tour around the base for us. Lieutenant Colonel Alisher Angirov is a garrison commander in Russia. Here in Syria, he's the head of the department responsible for Khmeymim in this campaign. In other words, Angirov is the sheriff of this military town. Во сколько начинается жизнь на базе? Ну, у военной полиции жизнь начинается с 6:30-6 часов. Это у тех, кто не стоит в карауле? Да. Те, кто находится на дежурстве, вот, они находятся на дежурстве. А вообще, здесь есть такие понятия, как выходные дни, когда все знают, что в воскресенье там можно будет поехать куда-то? Мы находимся в служебной командировке, поэтому режим у нас круглосуточный. Our tour starts at 6:30 a.m. It is not only the military police. Things are humming in the UAV zone as well at that time. And in the hangars where they maintain the planes, and at the gas filling station, which is also present at Khmeymim. Какое топливо здесь у вас? Качественное. Нет, бензин. А, и бензин. И бензин есть, и дизельное топливо. Все топливо из России. Да, все топливо из России.
There is a kernel of truth in this joke, and it's not about the quality of the local fuel. For the military police, fuel is just another article in the long list of the base's self-sustainability. Everything in Hmeimim is their own, like on a submarine. Water, food, fuel, electricity, weapons, communications, and of course, aircraft. Ну, это у нас основная точка авиабазы, где находятся наши воздушные суда, которые мы охраняем. Часто приходится выезжать вот так на полосу. Круглосуточно дежурим. Meanwhile, two Su-25 fighters line up on the runway, accelerating and zooming to the skies. They take off beautifully, like a couple. And they work up there like a couple as well. And then they return together. Another pair is coming in right after them. It does look much like an air show from the ground. You can hardly tell that these aircraft are returning from war. Чем отличается военный аэродром, расположенный при фронтовой зоне, от обычного военного аэродрома? Ну, во-первых, вот такие убежища, выкопанные, между прочим, в непосредственной близости от взлетно-посадочной полосы. Второе. На аэродроме постоянно несут службу вот эти парни из ГОП-группы огневого прикрытия. Их задача — быть готовыми в любой момент подняться в небо вместе с экипажами вертушек для того, чтобы сопровождать их. Теперь, что касается инженерно-технического состава, ну где еще у нас в России вы увидите, чтобы инженеры фактически жили на аэродроме. Да, в данном случае место, где мы сейчас находимся, это не жилье, это место нахождения дежурных смен. Тем не менее, эти инженеры находятся здесь по графику сутки через сутки, поэтому имеют право устать от такой плотной работы. Вот, для этого предусмотрен пункт психологической работы здесь. Книги, телевизор, ну и, конечно, бильярд. A billiards table, TVs, a missile and bomb landing area. The parachute packing section, endless communication lines laid underground. And this all used to be a playing field just recently. Мы использовали заброшенный, уже к тому времени не действующий, гражданский аэродром. Забили кол посреди чистого поля. И вот в течение сентября была создана вот такая военная, авиационная военная база. Lieutenant General Alexander Dvornikov was the first commander of not just the base, but he commanded the whole Russian military group that entered Syria. Вот Сирия. Сюда мы приземлились 7 сентября 2015 года. Today the general recalls how he first arrived at this literal hotspot of tensions. Температура воды была 30 градусов в Средиземном море. We've heard this joke told by the military in Syria many times. They say the conditions in this war were like at a resort, sea nearby, sun and palm trees, which was fine, but for the terrorists hiding in those palm trees. Look at the map. Most of Syria was controlled by ISIL in autumn of 2015. The government troops were retreating to the sea. Our soldiers had the task of building a base, if not on the front line, at least in a situation where the front was approaching every day. Конечно, все это делалось впервые. Вот. Этап такой достаточно и трудный, но он и интересный. Первые вступили на эту землю, первые поставили органы управления, создали систему управления. Вот. Первые объединили вокруг себя всех. Many things were done for the first time during this campaign. For the first time we created a department called a reconciliation center. The military police arrived at this base so far away from Russia for the first time. We sent an aircraft carrier into the combat zone for the first time, tested a battle cruiser in combat. We tested a whole range of weapons for the first time.
But all this would happen later. Back then, they had to stabilize this area as quickly as they could. As for Khmemim, not many are aware that among the first to arrive were the military medics. The Sevastopol Special Purpose Medical Team came as the first arrivals. Первую ночь вообще приехали и спали на улице, потому что, то есть, не было еще никаких условий, и только впоследствии началось это все обустройство. Here's a photo taken the next morning after this night. The speed of this construction for the medics is amazing. In only 4 hours, they prepared the following facilities to admit patients. An x-ray room, a laboratory, an operating room, an ICU, a hospital ward, and an infectious disease ward. And they had to unload all the equipment, take it to the needed places, inflate, set up, and disinfect. Имущество было порядка 28 тонн. И у нас медсестры, и врачи, и персонал, да, за это время накачались, да, потому что приходилось все это разворачивать, потом это сворачивать, переносить, потому что площадку асфальтировали, выровняли. We filmed this footage in Aleppo. There's also a medical team there now. And as for our Khmemim base, it has changed a lot in the past 2 years. This is what the SPMT looks like today. Now it's a big building made of stone. There are more and more solid buildings in Khmemim. And the biggest one, despite how strange it may sound, is the mess hall. Or two mess halls, to be precise, for soldiers and for officers. We filmed the dinners at both of them on purpose, but there is no need to look for differences. The food is the same. Once a month, they turn both halls into restaurants. They serve the best dishes from Chef de Cuisine free of charge. Для разнообразия питания личного состава мы планируем проведение дней национальной кухни, грузинская, украинская. А сегодня мы представляем день узбекской кухни. On the day of Uzbek cuisine, they served beef chorba, pilaf, manti, chibureks, flatbreads, dried apricots, and plums. Vegetables were also present on the table, but they're also served every day without regard to special occasions. And now a question. Who do you think eats the most food in Khmemim? That's right, the pilots. They have 4 meals, but they have a very tight schedule. Everyone who has come to this base remembers the same thing. It was impossible to fall asleep on their first night. Не могу не привести один факт. Хочется просто поделиться с вами, уважаемые телезрители. Однажды вместе с генеральным конструктором одного из предприятий прибыли на аэродром Khmemim. Вот, разместили его в новой гостинице, которая находится буквально в 50 метрах от взлетно-посадочной полосы. И утром в 6 утра, встречая его у входа, спросил, как ему спалось. На что он ответил, что практически всю ночь не спал, потому что уснуть было невозможно, так как каждые 30-40 секунд по парам боевая авиация уходила на выполнение боевой задачи. Но при этом он добавил, я лежу ночью, и такая гордость охватывает за наши вооруженные силы. И чувствуешь вот эту мощь. We should also note that for security reasons, all takeoffs at Khmemim are performed on afterburners. And aircraft often take off in pairs. And they maintained this very tight flight schedule even while the runway was under construction. Today, this airfield is capable of receiving not only light fighters and heavy bombers, but even the mighty An-124 Ruslan. In addition, they laid miles of roads in Khmemim apart from the runway. You can even see traffic controllers in some places. Насколько я понимаю, прежде, ну, например, в Афганистане такой организации, как военная полиция, не было. Нет, военная полиция была создана в 2011 году. И здесь ее роль какая? Роль ее здесь обеспечение пропускного режима. Вот. Обеспечение правопорядка воинской дисциплины, пресечение преступления происшествия, охрана штаба группировка.
We were driving across the base, and sometimes we go through guard post, where they stop even the military police. Generally speaking, it's very disciplined here at Hmeimim. For instance, phones with cameras are banned, because photos taken with them often have geotags, and that can cost lives. У нас здесь, на авиабазе, запрещены использование сотовых телефонов, смартфонов. Вот. Поэтому на базе организован переговорный пункт. Вот мы сейчас его проезжаем. Здесь вы можете в любое время позвонить домой, в Россию. Причем как в порядке живой очереди, так и записаться. Most importantly, the room works 24/7. And the calls are free. Я бы тебе тоже соскучилась. В эфире военная приемка. Мы по-прежнему работаем в Сирии. В данный момент находимся, если можно так сказать, на окраине нашей авиабазы Хмеймим. Вот мы видим, как на посадку заходит бомбардировщик Су-34. Как вы думаете, почему пилот этого самолета может чувствовать себя достаточно спокойно? Да потому что здесь, в районе аэродрома, выстроен мощнейший комплекс противовоздушной обороны. И пункт первый – это «Панцирь С-1». Один из комплексов находится вот здесь, за этой стеной, и вот там, за маскировочной сетью, второй. We've shown the Panzer in action before, but only here in combat conditions you can see this vehicle covered with a masking net standing inside a solid protective aircraft shelter. While the shelter itself, look at this point above, is hidden inside an actual fortress. And if those castles made of bags seem weak to some, don't jump to conclusions. We'll shoot at them with assault rifles, machine guns, and grenade launchers right here in Syria. Thankfully, there's a test range right next to the base. Ну вот, наверное, главное защитное устройство, которое используется здесь, на базе Хмеймим, как это называется? ГНТ-1. Или как? Габион. Габионы. Вот один из таких габионов. Именно в таком легком виде он поступает сюда, на базу. Мы выставляем на позицию. Давайте расставим. Сколько здесь габионов? 6. Расправьте, пожалуйста. Просто покажем зрителю, как легко и быстро на позиции выстраивается эта конструкция сотовая. Вот мы выстроили 6 габионов. Gabion means a big cage in Italian. We're filling the first two units of the Gabion with sand, leaving the next two empty and filling the remaining two with stones. Finally, we're placing ammunition crates nearby, which are also filled with sand. Ну что, наша крепость из песка и камня построена. Теперь мы планируем открыть по ней максимально плотный огонь. Для этого у нас есть 3 человека с автоматами из инженерно-саперного взвода и 2 представителя из военной полиции, один из которых, между прочим, с пулеметом. Ну что, все готовы? Открываем огонь. As expected, the gabions proudly withstand the test, unlike the crates. Well, let's move on. Now an APC will fire at those cages. Unfortunately, neither the stone wall nor the sand one, let alone the crates, were able to withstand a burst from a 30mm cannon. But don't get upset too early. After all, only the small cages were penetrated. The big gabions are safe and sound. Так, здесь у нас все в порядке. Толщина этой стены какая? Метр. Метр. Именно поэтому на базе устанавливаются ГНТ-2. По большей части в Хмеймиме именно такие. Но мы усложняем задачу и попробуем по этому ГНТ-2 вдарить из гранатомета. Из гранатомета. Работаем! The grenadiers strike simultaneously, just like the riflemen. The big gabion confidently takes the hit once again. But here's the miracle. The small 1.5-foot high ones also withstand the blow. The gabions are a part of the large ground attack defense complex. The panzers cover the base and shield it from an airborne attack.
But our military in Syria were given a task to protect not just the base, but all of our aircraft, including the ones in the air. Но, пожалуй, главный элемент защиты сирийского неба — комплекс С-400. Четыре огромные ракеты, способные поразить любой воздушный объект в радиусе 400 километров. Правда, в соответствии с договором этот радиус сократили, искусственно сократили до 60 километров. Это значит, что любой самолет, входящий в эту 60-километровую зону, должен быть готов к тому, что из этого контейнера будет пущена ракета, а из этой ракеты выйдут 83 тысячи стальных кубиков. И что будет потом, догадаться несложно. И, кстати, это касается не только самолетов, а любых летающих объектов, несанкционированно оказавшихся в этой зоне. Sometimes the planes of the coalition forces start rattling the nerves of the air defense teams and approach very close to this 37-mile zone. Sometimes they even enter it. In this case, the S-400 may initiate an electric launch when they send a message to the trespasser that he is being tracked. Неоднократно боевая авиация коалиции, выполняя боевые полеты в воздушном пространстве Сирии, при приближении к охраняемому объекту, которым является авиабаза Хмеймим, сразу же после того, как у себя на индикаторах видят, что их боевой самолет сопровождается средствами ПВО России, моментально боевая авиация коалиции разворачивается и уходит из зоны поражения зенитно-ракетного комплекса С-400. Вот когда во время парада 9 мая диктор говорит, что на Красную площадь вышли знаменитые установки С-400, диктор не договаривает, что на самом деле по площади проходят только пусковые установки. Вот эту машину на аппарат обычно не выпускают, а зря. Это один из важнейших элементов комплекса С-400. Здесь и радиолокационная станция, и пункт боевого управления в Сирии. Это место не пустует никогда. You've probably seen how such exercises are performed somewhere in Russia. It is all the same in Syria, with the exception of this drill being held in an actual combat situation, thus being taken way more seriously. While we were taking this footage, a regular-looking truck drove into the air defense zone. But once the driver removed the canvas, it became clear we see a disguised fuel tanker truck. A total disguise of all and everything is one of the main principles in Хмеймим. Помимо пусковой установки радиолокатора, в составе комплекса С-400 есть еще одна очень важная составляющая. Это вот такие дизель-электрические станции. Вот посмотрите, какой пучок проводов от них тянутся. Дело в том, что все отлично понимают, что в случае начала реальных боевых действий первый удар будет нанесен по электростанциям, и таким образом база будет обесточена. Так вот, для того, чтобы этого не произошло, здесь в Хмеймиме стоят вот такие передвижные автономные генераторы, которые выдают ток такой силы, что одна такая станция запросто может запитать один военный городок. Ну, а что касается желающих напасть на эту базу, вот обращаю ваше внимание на этих ребят. Между прочим, это не спецназ, а военнослужащие противовоздушной обороны. A whole team of such athletes guard the air defense complexes. The second line are the checkpoints with the Marines. All this territory, including the Marines, is encompassed with a fence. That's the third line. And finally the fourth, Syrian military checkpoints. There are many more interesting things to tell, but we're forbidden from doing so. Но еще интереснее побывать вот в этом районе, расположенном где-то в километре от нашей базы. Здесь мы видим небольшие посты сирийцев. И вместо противотанковых ежей здесь вот такие вот легкие противоавтомобильные, а
Наши упаковки для авиабомб используются в качестве блоков для того, чтобы при необходимости перекрыть улицу. Но еще интереснее будет, если мы пройдем 20 метров. Здесь мы видим русский след в сирийской торговле. Магазин «Елки-палки», куда можно зайти на огонек или отведать борща. Ну и вот, например, торговая точка «Красная площадь». Подарки, духи, мыло высший сорт и портреты двух лидеров. И главный сувенир в этих местах – вот такой значок «Дружба России и Сирии». Вообще, вот это редкое сочетание рекламы и слов благодарности России в одном месте. Такое можно увидеть только на базе «Хмеймим». Actually, where else would you feel such blatant joy and radost? Where in Russia would you find such a natural arena? And what other Hassan would advertise cell phones like this? When you look at all this, you understand that all of this is imbued with gratitude. Добрый день! Спасибо, Россия! Спасибо вам! Спасибо, Россия! Our first military base appeared in Syria back in 1971, in the port of Tartus. That is why when the Syrian government turned to Russia for help in 2015, and the issue of creating a new Russian military base came up, it became clear that we had to look for a place near Tartus. Thus, we chose Khmeimim. Надо отметить, что для создания инфраструктуры группировки войск впервые, наверное, было использовано современные подходы. Это блочно-модульная конструкция, начиная от штабных помещений, заканчивая местами проживания, питания. Все было создано в кратчайший срок. Для этого потребовалось более 600 вылетов транспортной авиации и более 80 рейсов морских транспортов. The Packaged Engineering Modular Building, or PEMB for short, or PEM for short, is a box with all the accommodations for living. Это солдатская или офицерская кимба? Это помещение предназначено для всех категорий военнослужащих. Нет никакой градации по офицерам, по военнослужащим, по контракту. Здесь размещаются все те, кто прибыли для службы в Сирийской Арабской Республике. Давайте покажем размеры, ширина ее какая. Средняя ширина кимбы 2,5 метра, длина 6 метров. Это предостаточно для того, чтобы комфортно на кроватях разместиться военнослужащим. Есть место, где можно водички попить, отработать какие-то документы. Ну и, естественно, не обойтись без шкафчика, в котором нужно сложить минимальную форму одежды. Здесь все пребывают только в комплекте формы одежды, без гражданской. Поэтому здесь этого предостаточно для того, чтобы все разместить. We'll tell you the truth. This is a demonstrator PEM. And here is ours. The difference is obvious. Journalists are not military people, so order doesn't come naturally to us. However, we have all the working conditions, outlets for charging our batteries, and an air conditioner to fight the heat. А теперь еще один интересный эксперимент. Мы специально вызвали сюда гарниста для того, чтобы продемонстрировать, что... Шумоизоляция нашего военного дома является одним из важнейших факторов жизнедеятельности личного состава. Много шума, меньше отдыха. Не будем забывать, что буквально 250 метров отсюда взлетная полоса, где все самолеты разных модификаций выходят только на форсаже. И если не будет шумоизоляции, никакой военнослужащий, ни летчик, ни других категорий не отдохнет. There are thousands of such PEMs in Khmeimim. They're also used to form offices, headquarters. There are PEMs with toilets and showers. Whole districts are formed like this. Each district has its own commandant, who can explain where to get a mop, an iron, or even where you can do laundry. By the way, speaking of laundry, it couldn't even have crossed my mind that our military industry produces actual frontline washing machines. Специ-
Специально для нашей группировки в Сирию привезли стиральные машины такого большого размера, что в них запросто может поместиться человек. И хотя лично я таких больших машинок ни разу в жизни не видел, в армии другие масштабы. Здесь этот объект называется «Малая механизированная прачечная». Так вот, за сутки эта малая прачечная может обслужить чуть ли не всех жителей Латакии. Как? Продемонстрируем. Дальше постиранное белье надо высушить. Для этого из России привезли вот такие промышленные сушилки, погладить и сложить. Таким образом, каждому бойцу на неделю положены две простыни, на одной лежать, вторую укрываться, одна наволочка и три полотенца для лица. И еще положено банное полотенце. А вот баня в Хмеймиме – это тема отдельного рассказа. С той стороны у нас аэродром с противоположной узел связи, а где-то посередине расположился объект, который мы уж никак не ожидали увидеть в Сирии. Это баня. Причем это не какая-то там полевая или переносная, это по-настоящему мощное фундаментальное сооружение. Так вопрос о том, насколько основательно расквартировалась наша армия в Сирии. Здесь все по-военному четко. Вот дежурный по бане, документация дежурного по бане, моечное помещение здесь. Необходимо сменить обувь, ну и, конечно, святая святых любой бани парилка. Находясь здесь, даже не чувствуется, что попал в Сирию. Здесь и на улице-то паришься, хотя плюс 90 в парилке – это лучше, чем плюс 50 на жаре. We found four ways of showering during our first trip to Syria. First is the solid sauna described just now. Secondly, an inflatable sauna of the military medics. The steam goes directly to the shower there. Thirdly, the regular shower. And finally, the fourth is a mobile sauna on wheels. Я не знаю, поняли вы это или нет, но сейчас мы выходим из автомобиля. Эта машина так и называется «Баня полевая». Раз в неделю она выезжает на самые отдаленные позиции, чтобы и там парни могли попариться в настоящей деревенской бане с настоящим дубовым веником. Но что больше всего поражает, что на войну Министерство обороны выезжает с бассейном. Да, он надувной, да, он небольшой, но после сирийского жаркого дня, знаете, какой-то кайф погрузиться в прохладную воду. А это прекрасный тропический сирийский ливень. The vehicle is heated with wood, whisks from the Vointorch shop, bed sheets from the laundry. Amazing, but everything is thought about. As for the distant positions, one day we decided to visit probably the most remote place in Хмеймим. Сначала идет глубокий ров, за ним насыпь, вооруженная охрана по периметру. Ничего не напоминает. Когда-то на Руси так строили все города. Ну, например, тот же Владимир. Теперь в Сирии по такому принципу построен еще один. Ну, не город, конечно, наверное, городок. Это тоже объект противовоздушной обороны. Вот мы видим бойницу в этом песчано-земляном Кремле. Конечно, наше ПВО может работать и по самолетам, и по вертолетам, и по крылатым ракетам. Но по факту здесь, в Сирии, основной поражающий фактор – это летающие, ну, не огнетушители, конечно, а огромные газовые баллоны, начиненные железом. Так вот, чтобы эта сталь не долетела до нас, до Хмеймима, и стоят вот эти красавцы панцири S1. We encountered these tanks and tank launchers many times during the military police raids in Aleppo, for instance. We'll tell you about those raids later. For now, to clarify, the terrorists tried several times to shoot at Хмеймим with such tank launchers. The Panzers destroyed them in response. A tank is the number one target for the Panzer. The second most important targets are the drones, the flying cameras. But there's more. There's even a third target. Уже известны случаи, когда террористы запускали свои коптеры, на которые развешивали гранаты или какие-то самодельные взрывные устройства и отправляли на наши позиции. We once showed how such grenades are used during paintball games.
Now imagine that a real live grenade, instead of a toy one, is dropped from a drone. Despite how strange that sounds, those small drones are a big threat to air defense. Итак, вы видели, где работают парни из ПВО. Теперь давайте покажем, где они живут. Мы уже говорили, что эта база представляет собой настоящую крепость. И как в любой хорошей крепости, здесь есть центральная улица. Просто поражаешься, как можно организовать быт в чистом поле. Тут тебе и душевая кабина, и комната отдыха, где можно и в шахматы поиграть, и совещание провести. Газета «Красная звезда» нам это приятно. Наконец, на самый нехороший случай здесь предусмотрено бомбоубежище, хотя в жаркий сирийский полдень здесь самое прохладное место. Теперь, что касается завтрака, обеда и ужина, здесь предусмотрено место для приема пищи. Дело в том, что еду из столовой сюда завозят. Теперь добро пожаловать в дом, где живут хранители противовоздушной обороны. Тут мы видим место для хранения оружия, двухэтажные кровати. Проходите, ребят, телевизор, диски. Давайте теперь зайдем в предбанник. Шкафы сделаны из парашютной ткани. И вот теперь самое интересное. Посчитаем шаги. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, 10 шагов. Завидуйте, жители Москвы и Санкт-Петербурга, которые часами стоят в пробках, прежде чем попасть на работу здесь. От дома до работы всего-навсего 10 шагов. И мы снова оказываемся внутри панциря, который сейчас несет службу в районе базы Хмеймим. Still, this outpost is like a province for Хмеймим. The real life is humming in the center. Here you'll find a sports area where you can play volleyball, basketball, or use the fitness machines. There's even a community center in Хмеймим, where they hold concerts once a week and show movies every day. There's a library, a reading hall, a museum, and of course, there's a television where the heroes of the Syrian campaign often recognize themselves, despite their covered faces. After all, they know more about this war than anyone. Насмотревшись всего того, что показывают сейчас новости, многие забывают, что до войны Сирия вполне благополучная страна, расположенная в курортной зоне, на берегу Средиземного моря, куда люди прилетали отдыхать со всего мира. Это Латакия, одно из тех мест, где это благополучие сохранилось в первозданном, то есть довоенном виде. Вот, наверное, какой-то такой всем хотелось бы видеть Сирию в будущем. But is this Latakia, a city by the sea that escaped the war? Alas, the deeper one goes into the country, the worse it gets. The ancient cities are lying in ruins. Aleppo, Palmyra, Homs. We'll visit all these spots of tension and tell you about the deadly raids of the military police. About the Marine Special Forces. About the pilots and the guys from the Special Forces units. Combat approved in Syria is here to stay.